Трейлер персонажа Фуга, ну, Тиньюнь, короче. Уже именно трейлер, быстро, кстати. Она еще выйдет вот через пару дней, и как бы уже вышла. Обычно вроде за день или в день практически выпускают. Ну, так как есть, так есть. А, Поехали. You're finally awake. Господи, какая же она красивая. В четверг крутим. А, это же я стримлю позже. Ну да, тогда логично. Как-нибудь писали. Уф. Ухи. О, Юнли. Лол, Авора. О боже. О боже, какое камео! Пик Перс! Какая же у нее шиза теперь? Бра! Вот это референс. Нифига себе, по-моему, кстати, Star Rail никогда так не делал еще. Задка повлияла. Господи. О, канонично голенькая в капсуле. Как на сиджишке было. У Ахерон... Там была, короче, рекламные вставки с Бобин. По сути, самой Ахерон не было. Именно в ее трейлер не был в 2D. Нам просто показывали вставки 2D с рекламы. Все же это не прям совсем-совсем то же самое. Как бы можно засчитать, конечно. Но здесь вот прям... здесь прям вот четенько... прям кусок целый, еще такой красивый. Ну, сюжет с ней норм, потому что, в принципе, просто показали, что она не dead. А сюжетка уже будет дальше с Лощей когда-нибудь. Я, кстати, сейчас интересно. Руанку я это и не видел. Где она была, даже интересная. Неожиданно приятный момент был, кстати, с Юнви. Кстати, да, я хотел еще этот постер посмотреть. Иначе подмигивает. Референс к ее трейлеру получился одновременно. В то же время персонажа вспомнили. И еще так все это обыграли мило. В самом конце, окей, сейчас я еще раз к концу перейду. Не, ну Скотт, это, конечно, вообще пик. Вот это реально хайп. Жесть. Как же он хорош. Как же он фанатам понравился. Что аж трейлеры запихали. Так, перейду сейчас к концу. Так, ну, наверное, где с колбами уже.
В упор не вижу. Все еще не вижу. Ну ладно. Не критично. На удивление, кстати, прикольный трейлер. Экшели мне сильно понравился. Я думал, типа, будет попроще. Даже не в 2D даже дело, хотя, ну, конечно, в нем тоже сильно. Как минимум, такой полноценный кусок первый раз. Что ж, еще раз повторюсь про четверг. Приходите, будет крутки, а потом тир-лист. Всех жду, на этом конец записи.